Я житель города Днепродзержинск, Днепропетровской области. Весной 2014 года в сети интернет зарегистрировался в социальной сети ВКонтакте, а именно в группах обороны Днепродзержинска «Антимайдан» и «Антивандализм Днепродзержинск», вот, которые распространяют пророссийскую пропаганду. Вот. После этого в сети интернет ВКонтакте ко мне начал, обратился неизвестный гражданин с просьбой стать администратором данных пророссийских групп и распространять и собирать на моей странице информацию в поддержку ДНР и ЛНР. Вот. Что я начал делать в связи с этим я был задержан сотрудниками СБУ. В настоящее время я раскаиваюсь с АДИНом и обращаюсь к жителям Днепропетровской области. Будьте бдительны к информации, которую вы получаете, и распространяйте в сети интернет. И не поддавайтесь на пророссийские призывы к незаконному свержению действующей власти Украины.